Всем привет! С вами я, Алина, и мой канал «Новинки от Алины. Быстрая кухня». Добро пожаловать! Сегодня я вам расскажу и, конечно же, покажу очень ценный рецепт. Работает он на все 100%. Вылечивает даже хронический бронхит и самый затяжной кашель. Кому интересно, оставайтесь со мной, не переключайтесь. Далее будет только намного интереснее. Берем 2 стакана кипятка и заливаем лавровый лист. Лаврового листа понадобится 5 листиков. Все это дело ставим на огонь и варим ровно 5 минут на слабом огне. Конечно, время начинаем отсчитывать с момента закипания. Огонь уменьшаем, накрываем крышкой и варим ровно 5 минут. Далее кастрюлю снимаем с огня и переносим для удобства на стол. Крышку с кастрюли открывать не стоит. И даем немного нашей жидкости остыть. Тем временем идем за полотенцем, либо же за одеялом, у кого что есть под рукой дома. Далее открываем крышку и добавляем в кастрюлю, вы не поверите, это обычная пищевая сода. Ее вам понадобится 2 чайные ложки на 2 стакана кипятка. И все хорошо перемешиваем. Далее усаживаемся поудобней, накрываемся полотенцем, либо же одеялом и начинаем дышать. То есть делаем ингаляции. Дышите, конечно же, аккуратно, чтобы не повредить и не обжечь верхние дыхательные пути. Дышать нужно таким образом. Сначала 3 вдоха через нос, выдох через рот. Затем наоборот. Дышим ртом 3 раза, затем носом выдыхаем. Курс лечения зависит от тяжести болезни. Чем раньше мы будем лечиться, тем быстрее, конечно же, пойдем на поправку. Если человек болеет дома, то есть не ходит на работу, то данную процедуру, данную ингаляцию рекомендуется делать в первой половине дня и за 2 часа до сна. Если же вы ходите на работу, то данную процедуру лучше всего делать перед сном, то есть за 2 часа до сна. Итак, как же ее правильно делать? Нужно дышать таким образом до тех пор, пока жидкость полностью не остынет. После такой процедуры, то есть после ингаляции, человек сразу начинает потеть. И что нужно сделать? Конечно же, хорошо насухо вытереться и сразу ложимся в постель. Обычно курс лечения проходит до 7 дней. Но если болезнь затяжная, то буквально уже через 14 дней кашля не будет. Проверено лично на себе. Всех вам благ!